Повертаємося, і тут це зациклюється, тому що я пропоную зараз послухати. Вибач, що тут російською мовою, ну Кадиров не навчився поки що українською. Але якщо треба, зможе і навчитися. Хоча хіба він нам треба. От. І власне Кадиров почав пояснювати, чому він підкрил, крильцем поки що Путіна. І вже можна сказати, що наговорив собі на певний термін ув'язнення. Щоб прокоментувати слова до вона. Этого шизофреника, да, председатель правительства, да, в Польше, да, он говорит, да, что надо поддержать Вичкерию, да, У меня вопрос, да, где вы были, когда мы воевали за Ичкерию, да, когда мы да, отстаивали интерес независимости, почему он да, европейское государство, да, в том числе и Украина, да не поддержало нас. Да и сегодня друга вы решили да, поддержать да, <свистит> несуществующие несуществующее государство. Да. и сегодня, да, как бы мы ни хотели, да, отдельные государства, как ну, да, мы, никак не можем существовать, потому что э, полтора миллиона населения кормит, одевает, он э, образовывает одевать, обувать, образовать, дошкольные, да, социальные вопросы, да, строительство, другие программы, проекты, да, э, нам, да, э, <свистит> Это не подтянуто. Я был дон. Я, Ромич Килицын, И нам не давали строить свое государство. Именно вы. Вот такая история.